Eskender Bariev, it's a great pleasure to welcome you here in Geneva, Switzerland. We met for the first time in New York at the Permanent Forum for Indigenous Issues. You are a representative of the Crimean Tatars and you have a very, very urgent story to tell. Why are you here in Geneva now? Добрый день. На самом деле я приехал на экспертный механизм для того, чтобы действительно продолжить работу в контексте защиты прав коренного крымско-татарского народа, потому что с 2014 года, когда Крым стал оккупированным со стороны Российской Федерации, начались массовые репрессии в отношении крымско-татарского народа, массовые аресты, массовые обыски, массовые задержания, а также запрет Меджлиса крымско-татарского народа как представительного органа крымских татар. И сегодня в экспертном механизме рассматриваются следующие отчеты. Это отчеты, связанные с миграцией, отчеты, связанные с восстановлением прав и, соответственно, отчеты, связанные с участием женщин во власти. Для нас очень важно, чтобы в этих отчетах были четко отражены проблемы крымско-татарского народа в связи с оккупацией Крыма, потому что само переселение, насильственное переселение в отношении крымских татар продолжается уже на протяжении многих веков. Тотально был депортирован крымско-татарский народ в 1944 году, а после оккупации Крыма в 2014 году создаются условия, что более 20 тысяч крымских татар вынуждены были покинуть Крым. Can you get help from any other indigenous peoples that are also at MRIP and are also having similar cases like yours? Для нас, конечно, очень важно, чтобы нас поддерживали другие неправительственные организации, в первую очередь европейские организации, общественные организации западного мира. Ну и, конечно же, очень важно, чтобы поддерживали организации коренных народов. И поэтому сегодня, когда мы в данном случае, в данный текст отчета экспертного механизма пытаемся внести дополнения и связанные именно с Крымом и крымскими татарами, то для нас очень важно, чтобы была соответствующая реакция со стороны общественных организаций. Кроме того, для нас очень важно, чтобы европейские общественные организации нам помогли в признании депортации актом геноцида. И очень важно, чтобы данные общественные организации работали со своим политикумом. И мы уже имеем позитивный результат, когда депортация была признана геноцидом в Латвии и в Литве. Thank you for this very impressive answer. Our last question would be, what is your message to the European non-governmental organizations such as us in Comenius? How can we support you? Дело в том, что практически ежедневно проводятся обыски в Крыму, арестовываются люди, в отношении людей проводятся различные репрессии, и поэтому для нас очень важно, чтобы была поддержка европейских неправительственных организаций, потому что через данную поддержку мы можем оказывать влияние непосредственно на Российскую Федерацию, и мы очень надеемся, что данная поддержка будет, потому что от вашей поддержки зависит жизнь людей, и нас как можно быстрее вернутся родители к своим детям. Потому что на сегодняшний день более 120 детей оказались сиротами, их родители сидят в тюрьмах, около 20 человек насильственно исчезли и в Крыму, и около 18 человек пропали без вести. Thank you very much, Eskender Bariev, for this time, and we wish you all the best in your struggle for you, your family, and your people. Thank you. Thank you very much. Thank you.